Всем доброго времени суток, с вами Николай Бондаренко. Название этого видеоролика выбрано неспроста, потому что большинство тех новичков, которые приходят в трейдинг, очень часто надеются на профиты до $1000 в день и, конечно же, с самого начала своей трейдерской деятельности. Все будет и 1000, будет и больше, конечно, зачастую не так быстро, как хотелось бы, но с приобретением практического опыта все будет. А для начала неплохо бы знать и не очень приятные варианты развития событий, хотя в предыдущих видео я больше рассказывал о потерях, чем о прибылях. Но все-таки не зря есть поговорка, что на ошибках учатся. Поэтому приведу очень важные и нужные примеры, как торгуют недостаточно подготовленные трейдеры, точнее каким образом сливают свои депозиты слишком самоуверенные новички. И немного расскажу о некоторых правилах, как избежать первых потерь денег на своем депозите. Вы, конечно, уже заметили, что я вам рассказываю не только о лосях и профитах, но и о технических вопросах самого трейдинга. Получается как бы два в одном. Немного скучновато, но такова жизнь. Обычно там, где весело, там у вас денежки отбирают. А вот там, где вы можете научиться делать эти деньги сами, там обычно все серьезно и все по-взрослому. Так что продолжим наш трехчасовый марафон. Обычно очень многие начинающие трейдеры, попробовав торговать на демосчете, спешат быстренько перейти на реальную торговлю акциями. Мол, ну потеряю небольшую часть денег, а дальше немного практики и все будет в шоколаде. На демке уже почти получится и на реальном счету. На реальном счету буду более ответственно относиться к своей торговле. Так думает большинство новичков. Мы все обычные люди, и всем нам быстрее хочется сделать денег. А еще мы все надеемся, что может с самого начала все пойдет как надо. Но торговать акциями на реале совсем не так просто, как на демосчете. Потому что у начинающих трейдеров нет четкого понимания, во что может вылиться первоначальный опыт торгов на реальные деньги. Причин потерь денег обычно две. Это недостаточная подготовка и лишние эмоции. Итак, допустим, наш трейдер открыл реальный счет, установил платформу, все настроил, отобрал акции, сел торговать. Долго думаем, выставляем ордер, цену и, наконец, нажимаем Enter. Мгновение и 100 акций, например, той же Microsoft, уже куплено. И в окне P&L сразу же видим минус 1-2 доллара по данной позиции. Но мы уже в курсе, что минус 1-2 доллара это нормально. Котировки постоянно меняются и запросто можно в течение нескольких минут увидеть в окне P&L как небольшой профит, так и небольшой лосс. Это так называемый шум, небольшое изменение цены относительно среднего значения. И вы уже знаете и понимаете, что куплено 100 акций по лучшей цене продавца, по офферу. И также мгновенно продать эти 100 акций в текущий момент можно по лучшей цене покупателя, по биду. А спред как раз и составляет в данный момент времени этих самых 1-2 цента на акцию. А на 100 акций это и есть 1-2 доллара. Так что все в рамках допустимого. Это сделка в лонг. Вы купили, то есть открыли длинную позицию. Так называются все сделки на покупку акций, независимо на какой срок, на час, на день или на месяц. Существуют еще и сделки в шорт. Это сделки на продажу, но в том случае, когда у вас нет купленных акций. Еще раз, у вас нет купленных акций вообще по данной позиции. Но вы понимаете, что цена, например, той же Microsoft по каким-то причинам, вероятно, будет падать. И можно было бы продать, а потом откупить эти же акции по меньшей цене. Такая продажа акций, которых у вас нет, называется продавать без покрытия, шортить, то есть открыть короткую позицию. Как можно продать то, чего у вас нет? Можно. Брокер, тамошний брокер, не ваш проб, дает вам акции взаймы, с учетом, что вы потом откупите эти акции в течение дня и отдадите долг брокеру. То есть покроете свою короткую позицию. В торговых платформах такая покупка акций, когда перед этим вы продали в короткую, так и называется – cover – покрыть. У тамошнего брокера
этих акций вагон и маленькая тележка. Где он их берет, это не наше с вами дело. Одно можно только добавить, что народ любит паниковать, поэтому не все акции можно шортить в текущую торговую сессию. Во избежание панического и, как потом выяснится, неоправданного падения цен на некоторые акции накладывается запрет открывать короткие позиции, пока толпа не успокоится. Таких акций не так и много, и в этом нет никакого секрета. В долг не принято брать на длительное время, вот поэтому сделка и называется торговать в шорт, шортить, открыть короткую позицию. В дейтрейдинге все короткие позиции должны быть закрыты в течение дня и длинные, соответственно, тоже. При торговле в средний срок и даже на несколько дней, то есть овернайт, наши пропы не дают возможности торговать в шорт. Чтобы шортить на длительное время, надо иметь большие депозиты от 25 тысяч долларов и, скорее всего, у американских брокеров. Вы можете шортить акции только в течение дня, но вам этого вполне достаточно. Есть еще такое понятие, как шорт-лист – список тех акций, которые можно шортить в течение текущей торговой сессии. Этот список, конечно, может меняться в зависимости от ситуации в мировой политике и экономике, и на биржах, конечно, и в каждой конкретной акции тоже. Но список очень длинный, больше 6000 акций. Это можно увидеть на сайте Finviz, выбрав соответствующий параметр во вкладке скриннера акций. И вы точно будете знать, можно ли торговать в шорт те несколько акций, которые вы отобрали для торгов на сегодня. Но если на реальном счету попытаться шортить акцию, которая не шортабельна, то есть non-shortable, то в вашей торговой платформе появится сообщение Hard to borrow. Трудно взять акцию взаймы. То есть эту акцию нельзя шортить, ее можно продать только в случае, если вы купили эту акцию ранее, то есть покрыть свою открытую длинную позицию. И еще одно правило, если в течение торговой сессии, то есть в течение дня, акция упала в цене более 10% от цены открытия дня, то включается правило Uptick Rule. И вы опять в своем торговом терминале читаете сообщение Hard to borrow. Это означает, что акцию можно получить в шорт только на аптике, то есть если произошла хотя бы одна сделка на покупку акций. Это сделано для того, чтобы толпа не уронила цену. Народ любит паниковать, это обычное дело. С такими акциями надо быть осторожными. Тик – это изменение цены на один шаг. Обычно это 1 цент. Существуют такие понятия, как up-tick и down-tick. Еще новые 4 слова – bid, offer, ask, spread. Они связаны с типом ордеров, поэтому этот вопрос будет более подробно рассмотрен в теме ордеров. Вам просто надо знать, что практически всегда, если покупаешь по одной цене, то сразу же продать можно только по цене чуть хуже, чем та цена, по которой купил. Обычно это 1-2 цента. Покупаете акции дороже по аску, но тут же можно продать только чуть дешевле, по биду. Но если немного посидеть в позиции, то цена, конечно, может измениться как в вашу пользу, так и против вас. И вы можете получить как прибыль, так и убыток, профит или лосс. Спред – это разница между лучшим оффером и лучшим бидом на текущий момент времени. Еще надо учесть такой момент. Бид – это всегда предложение денег. В трейдинге всегда предлагают деньги за акции. Если вы хотите купить акции по определенной цене, допустим, на несколько центов ниже, чем в данный момент, то вы выставляете лимитный ордер на покупку акций. Вы всегда предлагаете деньги за акции. Ваш ордер всегда будет отображаться на стороне bid. У вас нет акций, но вы не создаете спрос на акции как на товар. Еще раз, вы всегда при покупке акций предлагаете деньги за акции. Вы создаете предложение денег. Точно так же и с продажей. Ask – это спрос на деньги. Вы всегда запрашиваете деньги за ваши акции. Ваш ордер всегда будет отображаться на стороне Ask. У вас есть акции, но вы не создаете предложение акций при продаже.
Вы запрашиваете деньги за ваши акции. Вы создаете спрос на деньги. Оффер – это тоже ордер на продажу. Трейдеры всегда говорят, что кто-то там выставил свои оффера, но почти никогда не говорят, что кто-то там выставил свои аски. Оффер фактически это то же самое, что и аск. Что такое бид, аск и оффер, надо четко понимать. Иначе вы еще долго будете смотреть на котировки, как баран на новые ворота, пока со всем этим не разберетесь. Может, это и грубо с моей стороны, но я поначалу и сам путался в этих понятиях. А в разных книгах умные переводчики перевернули все так, как будто мы помидоры на базаре покупаем. Создаем спрос на помидоры и, соответственно, предложение помидоров. В некоторых акциях в некоторые моменты времени спред может достигать 10 центов и более. Это надо обязательно учитывать и быть осторожным при отборе акций для своей торговли. Вам может просто не хватить размера дневного лимита потерь, и риск-менеджер тут же закроет все ваши открытые позиции, и проскальзывание будет более болезненным. На 100 акций проскальзывание может быть и 10, и 20 центов, и больше. А это уже потеря до $40 на день. Можно открыть только 2 или 3 позиции, и вся торговля на сегодня сразу же закончится с убытком в 2 раза превышающим дневной лимит потерь. Особенно такая активность изменения цены акций наблюдается в первые 30 минут торговой сессии и немного в последние 15 минут. Это все очень хорошо видно на графике и котировках соответственно. Такое поведение цены акций надо обязательно учитывать. Что можно сказать в таком случае? Замечательно, только 2-3 сделки в день и скорее всего в самом начале торговой сессии, а уже минус 40. Продолжать торговать в таком духе бессмысленно. Наш трейдер злой на весь мир, но можно успокоить себя тем, что может завтра повезет больше. А завтра повезло тоже, но уже не минус 40, а всего минус 30, например. А послезавтра решили, что нет смысла торговать до срабатывания дейлоса и остановили свою торговлю на минус $25, поскольку последняя попытка наиболее вероятно, что будет убыточная. Ведь цена может запросто пройти эти 5 недостающих центов против вас опять до минус 30, и ваши торги будут прекращены риск-менеджером. Вот за 3 дня без достаточной подготовки вы накопили со всеми комиссиями примерно от 80 до $100 убытка, а проторговали всего-то ну пусть 5-10 трейдов, может 15, а это всего пару тысяч акций. Что такое 5-10 трейдов? Это ничего, никакой практики, это очень мало. Надо минимум 100, 200, 500 трейдов совершить, чтобы хоть немного понять, как все работает, прочувствовать, как идут все торги, как платформа работает, как графики цен строятся, как котировки меняются, как горячие клавиши вам помогают. Да много всего, а вы уже начали так влетать на деньги. И я ничего не преувеличиваю, это еще рассматривается не очень плохое начало. Но некоторые трейдеры еще и дальше продолжают терять и терять. И потери за пару недель начинают составлять уже более $200-300. Можно, конечно, быть более осторожным, но при такой торговле потери все равно будут. Пусть не 200, пусть минус 100 за пару недель, но все равно это потери. И плату за платформу уже списали. Конечно, будут и положительные дни. Как бы плохо вы ни торговали, возможность закрывать профитные сделки будет всегда. И у вас это будет довольно часто получаться. Только почему-то большинство начинающих трейдеров поначалу торгуют дальше и дальше. И перекрывают всю полученную прибыль от положительных сделок своей настойчивостью торговать и торговать, пока смерть не разлучит вас и ваш депозит. Смешного, конечно, мало, потеряны сотни долларов, а света в конце тоннеля еще не видно. Такая частая беспорядочная торговля называется тильт. Трейдер совершает одну сделку за другой, гоняясь за ценой, в надежде вернуть потерянные деньги, и в результате проторговывается относительно большой объем. Но все равно день будет закрыт риск-менеджером по достижению дейлоса, и комиссии будут, конечно, уже неприлично большими. Возможно, даже больше, чем сам размер дейлоса, поскольку и относительный объем проторгованных акций уже больше обычного. Вот вам и две крайности.
В одном случае наш трейдер совершил очень мало сделок, всего несколько и попал на деньги, а в другом случае наш трейдер совершил относительно много сделок, несколько десятков или даже больше, и все равно потерял деньги. А через несколько дней такой торговли новичок уже боится открывать свой торговый терминал. И появляется очень пагубная привычка думать о том, что потери неизбежны. Тем более, что многие гуру говорят: не бойтесь потерь, они всегда есть, они всегда будут. Будут-то будут, но не таким-то методом. Такой старт означает тупо выбросить деньги на ветер. И притом это сотни долларов. Все эти примеры я привожу, конечно, для новичков. Опытные трейдеры в день могут совершать десятки и сотни сделок. Или даже совсем не торговать. И убытки могут себе позволить намного больше, чем приведено в примерах. Потому что они могут запросто перекрыть свои потери в положительный день. Эти парни знают, что делают, чем рискуют. Возникает вопрос, что делать и кто виноват? Винить себя нельзя. И других тоже не вините, что втянули вас без надлежащей подготовки. Так сложились обстоятельства, все понемногу виноваты. И ваши эмоции зашкаливают. Злость на весь мир и на себя тоже. Вот тут-то и начинаешь думать, что психология в трейдинге занимает не последнее место и очень важна. Ведь все ваши потери наверняка сопровождались переживаниями, а может даже и полным разочарованием. До вас уже дошло, что вы пошли не по тому пути и зашли не туда, куда хотелось бы. Вот вы сами себя и спрашиваете, зачем полез в трейдинг без моральной и психологической подготовки, да и технических знаний о трейдинге тоже маловато. Всякой хрени полная голова, а чего-то нужного, важного и правильного совсем нет. Какой вывод можно сделать в сложившейся ситуации? Надо обучение. Правильное обучение. Вы должны точно знать, что делать, как делать, и почему это надо делать именно так, а не иначе. Вот такая получилась моя нотация. Все подробности об обучении трейдингу в следующих 2 видеороликах. До встречи!